Здравствуйте, дорогие телезрители! Жизнь часто кажется нам несправедливой. Трудные времена и сложные обстоятельства заставляют нас сомневаться в самих себе и ведут к отчаянию. Мы можем жить разочарованиями и лишениями, испытывать горечь, гнев и тоску. Однако, столкнувшись с жизненными трудностями и неприятными людьми, можем учиться на собственном опыте, двигаться вперед и брать на себя ответственность за свое счастье. Эти слова принадлежат человеку, чья история облетела весь земной шар и многих заставила посмотреть на свою жизнь с другой стороны. Парень по имени Ник Вуйчич, рожденный без рук и ног, сумел показать миллионам людей, что счастье в нашей жизни не зависит от внешних обстоятельств. Он был первый долгожданный сын. Его мать работала медсестрой, а отец был пастором. На ультразвуковом исследовании во время беременности врачи не находили ничего подозрительного. Во время родов, когда отец увидел плечо ребенка без руки, он выбежал из родзала. Вскоре за ним вышел врач и сказал, что у ребенка нет вообще никаких конечностей. Акушерки завернули ребенка в пеленку и боялись показать матери. Все плакали. 4 месяца мать не могла взять на руки маленького сына. Но после, смирившись с ударом, родители принялись заботиться о своем сыне, делая все, чтобы жизнь Ника была похожа на жизни других детей. В детстве Ник пытался заниматься обычными мальчишескими делами – плавать, кататься на скейтборде. Он учился в школе наравне с другими детьми, хотя очень часто терпел боль от того, что дети не хотели с ним общаться. Однажды, в слезах, в отчаянии, рассказав своей матери о боли, он услышал от нее слова, что у Бога наверняка есть какой-то план, и очень скоро Он его откроет. На сегодня жизнь Ника и его семьи превосходит то, о чем они могли мечтать. Ник получил 2 высших образования, самостоятельно печатает на компьютере, занимается серфингом, играет в гольф, плавает и даже ныряет с трамплина. Он женат, и у него растет маленький сын. Ник Вуйчич – известный во всем мире мотивационный оратор. Каждый день он общается со множеством людей, которые благодарят его за то, что он изменил их жизнь. Его жизнь – яркий пример тому, что какими бы ни были ваши жизненные обстоятельства, пока вы дышите, вы можете вносить свой вклад в эту жизнь. Всего вам хорошего!